На майданчику студенческого пляжа в парку имени Кожедуба стартовал турнир за пляжного волейболу. Сегодня начинается чемпионат области по волейболу пляжному. Он у нас разделен на два этапа. Сегодня начинается юниорская половина, потому что у нас много девочек, которые тренируются. И со взрослыми им играть еще рано. Но мы хотим, чтобы они от, ну, отыграли. А с субботы начинается взрослая половина. Как играют женщины и мужчины. Сколько будет с области команд, там уже в субботу будет известно. Сейчас идут, ну, заявляются команды и мужские, и женские. Ну, я надеюсь, приедет Шостка, Канатоп, обычно, Глухов участвует, Недригайлов. Финалы будут проводиться в воскресенье где-то там, наверное, с 9 утра. Полуфиналы и финалы.